Здравствуй, дорогие друзья! Сегодня у нас новая страшная история. Подпишитесь, поставьте лайк и начинаем. Он стучит каждую ночь. Сначала это был просто звук, тихий, почти незаметный. Тук, тук, тук. Артем проснулся посреди ночи и сначала подумал, что это ветка дерева. Обычное дело. Его квартира на 4-м этаже выходила окнами на старый двор, где росли кривые тополя. Он перевернулся на другой бок. Тишина. Прошло секунд 10. Тук, тук. Теперь уже четче. Артем открыл глаза и посмотрел на окно. Лунный свет едва освещал стекло, делая его серым и мутным. Шторы были раздвинуты. Он нахмурился. 4-й этаж. Какая к черту ветка? Он приподнялся на локтях, всматриваясь. Ничего. Только собственное отражение, бледное лицо и темные глаза. Тук. Он резко сел. «Кто там?» Глупый вопрос. В 3 ночи. Ответа не было. Он встал, подошел к окну и резко отдернул штору до конца. Никого. Пустота. Только двор и фонарь, который мерцал через раз. Артем постоял еще немного, чувствуя, как неприятный холод медленно ползет по спине. Потом закрыл окно на защелку и лег обратно. На следующий день он почти забыл об этом, но ночью все повторилось. Точно в то же время. 3:07. Он проснулся, даже не понимая почему, и сразу. Тук, тук, тук. На этот раз звук был чуть громче и медленнее. Будто тот, кто стучал, делал это осознанно, с паузами, с ожиданием. Артем не двигался. Сердце колотилось слишком громко. Тук. Он перевел взгляд на окно и замер. На стекле было что-то темное, снаружи, как будто силуэт. Он моргнул. Ничего, только отражение комнаты. «Это все бред», — прошептал он. Но подходить к окну в этот раз он не стал. Он просто лежал и слушал, пока звук не прекратился сам. 3-я ночь. Он уже не спал. Сидел в телефоне, делая вид, что ему все равно. 3:07. Экран сам по себе показал это время. И почти сразу. Тук. Громче. Резче. Артем вздрогнул. Тук. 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 Теперь это было не похоже на случайность. Это был ритм. Как будто кто-то хотел, чтобы его впустили. Он медленно повернул голову и увидел. На стекле отпечаток, как будто ладонь. Снаружи. Пальцы. Длинные. Слишком длинные. И они двигались. Скользили вниз, оставляя след. Артем вскочил. «Кто там?» — крикнул он. Ответа не было. Но пальцы остановились и медленно постучали изнутри стекла. Он отшатнулся. Нет, нет. Это невозможно. 4-й этаж. Снаружи никого не могло быть. Но стук продолжался. И теперь он был ближе. Не на стекле, а будто в самой комнате. На 4-ю ночь он заклеил окно. Плотно. Скотчем, одеялом, даже шкаф подвинул. Глупо. Но ему было все равно. Главное — не видеть. 3:07. Тишина. Он облегченно выдохнул. Все, прошло. И в этот момент — тук. Он замер. Звук был не со стороны окна. Он медленно повернул голову и посмотрел на дверь комнаты. Тук. Тук. С другой стороны кто-то стучал в дверь. Артем не дышал. «Кто там?» Тишина. И потом очень тихий голос. «Ты же не открыл». Холод пробежал по позвоночнику. Я стучал в окно каждую ночь. Ручка двери медленно дернулась. Теперь я внутри. Тук. Но теперь это было не в дверь, а прямо за его спиной. Очень близко, у самого уха. Наутро соседи сказали, что ночью слышали шум. Как будто мебель двигали. А потом тишину. Дверь в квартиру была открыта. Окно заклеено.
Кровать пустая, а на стекле изнутри были отпечатки длинных пальцев и один человеческий. Как будто кто-то пытался выбраться, но не успел. И если ты сейчас читаешь это ночью и вдруг услышишь тихий звук — тук-тук, не подходи к окну. Он не любит, когда его игнорируют. Но еще больше он любит, когда ему открывают.